Всем привет я обратился к Диме Маховину, который экзортест, гипнотерапевт, целитель с проблемой страх ошибок очень сильный страх, страх передействия, такая патия, ничего не хотела делать. Ну, пребывал несколько дней. Так и, э, обиваться. Ел, кушал, и ничего не хотелось. И спал как бы. И смотрел телек. Обратившись с Диме мы, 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 он меня быстро и легко погрузил э, в гипноз. Мы там с ним проработали над моим допросом, Очень много всякого интересного перетаскивали, вытаскивали с меня сущность. которые меня баламутили, делали беспорядок в моей голове, вот эту неяхность, путанную, зацикленную, да-да, кто верит в это поймет меня. Ну мы с ним проработали, поняли урок. На душе очень стало легко, приятно. Прям как бы камень в душу сняли. Если у вас сильные страхи... Обращайтесь, не стесняйтесь. Не можете себя обслужить, не ходите с этими страхами, прорабатывайте их. Обращайтесь к специалистам. Я всем желаю иметь в кармане телефон такого специалиста, как Дмитрий, который вам поможет, трансформирует ваш страх и у вас на душе будет легко и спокойно. Вы можете спокойно действовать и жить. bez bez strachu bez ztěžků musí